Продолжим мы нашу трансляцию и сейчас э, мы бачим, велогонка продолжится. Продолжается, продолжается женская, женская гонка идет. И пока никаких мы изменений больших не видим. Раз, два, три, четыре, пять, пять участниц, пять, три атлеток Украины в лидирующей группе. Елистратова, как и предполагалось, едет последним колесом в этой группе. И продолжается равномерная такая спокойная езда. Ну и сейчас уже мы будем смотреть соревнования среди чат, чоловіки, да. за... уже завершили свои выступы. Дуже спекотна погода и, очень зараз. у да, я так. думаю, что мы можем сказать уже о результатах мужчин, о результатах мужчин. Как нам сообщили э, судьи, на первом месте стал Мартыненко Егор, Сапунов на втором месте и третье место занимает Сюткин Алексей. Четвертый Курочкин, Певцов, Харьков, пятый. Король Донецк, шестой. Малер Дмитрий Днепропетровск, седьмой. Витолин, восьмой. Но мы пока продолжим гонку, смотреть, наблюдать за женской гонкой. А как арбитры вы решили, кто первый? Они же Одночасно прошло а, до финиша. Ну, видимо, даже спортсмены этого не знали. Э, определили победителя э, по тому, кто был ближе к судье. Потому что фото финиша у нас не было на финише. А вот показывает нам э, пристайку. Алайся пристайка из Житомира. Вы видели, как она напрягается, работает и очень активно едет. Она э, оборвала, обогнала и Гришину, и Черненко. И сейчас пытается догнать группу и похоже лидеры на магазине стартуют, да, лидирующую группу, так. Але в одиночку это сложно заработать, так? Да, но еще раз хочу повторить, она одна из сильнейших велогонщиц у нас среди тренеров Украины. Ну посмотрим, что у нас можешь заработать, так? Да, последние годы у нее что-то не получалось, а пару лет назад она занимала даже четвертое место на чемпионате мира среди молодежи. Это ее высшее достижение было. Велогонка у девчат уже. Підходить до свого завершення. Якщо я не помиляюсь, це останнє коло. Возможно, Поки ми дивилися чоловіків, да, да, так іде да. активна ще, боротьба. Є ще можливо і не останнє. Можливо, я помиляюсь, Зараз ми побачимо загальний план фестивалю до вот почало і вже на підйом йдуть дівчата. Ну, что-то вид Института физкультуры до памятника да, славы Это Инна выбросила флягу, которая сейчас уже в конце гонки, она уже не нужна, а на подъеме будет как лишний вес. Так вы видели многие на, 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 на гонках делать На Конечно. Ну, вот подъем идет, Лишние полкилограмма тащить горку. Зачем? Это к памятнику славы идет подъем. Напряженная девочки работает. Но уже, видимо, готовится к бегу. Не максимально, естественно, работает, потому что впереди все решит бег. Может, вы вот представляете, включите, что такое? Так? гонка у женщин длится около двух часов, вот, зачастую и больше. вы представляете, как я уже говорил, какими функциональными возможностями должен преобладать триатлонист? Это Три... поворот. Да, это поворот. И вот на спуск к рассвету гостиницы «Рассвет». Вот. А три атлетах я вернусь немножко к этой теме, о а три атлета говорят люди с тремя сердцами. А вот и Олеся Пристайка, этот же подъем. И она видите? же поруч, подавите. Да, и вот вы видите, на группу из двух як человек она... эту пару обогнала и ушла в отрыв. От... На дистанции. Пытается догнать лидеров. И ей это удается, она сокращает, сокращает дистанцию. Ну что ж, посмотрим, что будет дальше. А як Смотрите, на... как активно як становится, раздвинет. Я она на беговой дистанции, о... Знаете, она бегала очень и очень прилично, и ее два вида, велосипед и бег, это ее, скажем так, два ведущих вида. У нее плавание остающее, и то, что это плавание не дает ей на международной арене, на крупных международных стартах, показать, реализоваться, показать высокий результат, потому что группы лидеров все-таки уезжают большими группами, и ей в одиночку там очень сложно догонять уже. Видимо, что группа уже лидеров женской гонки. Вот вы видите, как складывается на спуске. А вот и пристайка. Да, она догоняет. Не подали. Очень активно, очень здорово едет. У нее прекрасный индивидуальный ход, есть такое выражение. Это она способна в одиночку ехать быстро и долго. И же лидирующая группа около о, поруч с фестивальным причалом. Да. Поруч с площадью и идет до. Вот их пять человек. Днеропетровск. Да. Опять нам показывает пристайку. Намагаете, намаете свою суперность. Вы видите по, по выражению лица, какие, какое напряжение mm. сейчас как работает, как на мощно, полную, активно едет. Так? Да. Вот сейчас она работает на все деньги, догнать группу. И я думаю, если она догонит группу, у нее будет возможность немножко отдохнуть. Естественно, она не будет выходить на смены, будет ехать катиться, уже готовиться к бегу. Если, если догонит, конечно. Ну что ж, посмотрим. Ну, видите, богатого глядачив сегодня. Да, людям интересно. На изважающие, на спокойную погоду. Ну и даже селектора. этого дивится, вернемся к организации. Люди. Конечно, здорово, организация прекрасно организовали соревнования. Ну не смогли только зеленую воду в Днепре убрать, но это уже от нас не зависело. <звук> Природа берет так? Так. Черговое коло, так? Да, едут. Это было, видимо, то, что мы говорили, не последний круг. И еще что-то предстоит проехать девушкам. Не, мабуть, быть, последний Николу, Сергей? Последний, остался. Последний круг. Они поехали на последний круг. Так, так, так. Дуже интересная боротьба И, на самом деле, тут интересно, очень нас должны ли лидеры спортсменка. Да, вы знаете, буквально 20-30 секунд разделяет Олесю Пристайку от лидирующей группы. И скорость, похоже, у нее немножко выше. Ну что, сделаем прогноз, Сергею? Трудно сказать. Но я думаю, За одну коло она сможет нас догнать? Пелотон лидеров? Думаю, да. Почему? Потому что на последнем круге обычно спортсмены начинают готовиться к бегу и немножко менее активно работают. Чуть-чуть мягче, спокойнее едут. А этим может воспользоваться Олеся и добавит немножко. Тут интересно, как же... Как Справа это круговая да. спортсменка, так? Это, да, это уже круговая это ее догоняют. Угоняют. Для наших глядачей, может, кто не знает, это спортивный термин. Это девушка, видимо, чи будет... Дисп... спортсменка, яка вистала да. на одно коло, да. чи на 40 -ка... два кола, так, от лидирующих. 40-километровая велогонка у нас, я говорил, протяженность 40 километров и 6 кругов. Если вот замкнули, как говорят, замкнули, вы видели сейчас спортсменка, это была, по-моему, Белова из Луганска, ее по правилам соревнования должны дисквалифицировать. Ее снимают с гонки, и она уже бежать не будет. А вот Олеся Пристайка, Прилагает максимум усилия, поруч, поруч. Буквально 15-20 секунд. И я думаю подъем, посмотрим как последний подъем она отработает. Так, и... только хотел сказать, да, что на, на может возможности и останется. Она, она, она здорово едет подъем. А после плавания она проигрывала больше двух минут. И вот видите, две минуты она сокращает. Не скажем, что без усилий, но сокращает. Это вот одиночные девушки, которые уже растянулись, разорвались, так сказать. Ну, дистанция велика, действительно, тому о, дуже складно. Да, очень сложная гонка, сложная сам и технически, и физически. Прежде всего, физически очень тяжелая гонка. И вот, бачите, дальний план, мы ожидаем лидеров. Не спрацювала у нас камера на подъеме чему-то, но это, возможно, технические проблемы. Спека. Да. Интересно был последний подъем. Можливо, <laughs> трох и нам. Так и что мы видим? А можливо есть элемент несподіваності. Вот мы не бачили подъем, да? Так? И сейчас да, побачим еще и ягод. Сейчас все увидим. Чуть-чуть терпения. Похоже пять. Пятеро участниц, пять участниц едет. То есть пока не догнала, Леся не догнала. Вот, и канныская посадка. не да, Левковская из Харькова демонстрирует технику спуска. Ну, пока еще видим загальный план. И сейчас же будем уже встречать спортсмена mm -hmm. какой-нибудь тут, в миг-зоне, так? А вот вот, шесть, вот их уже шесть человек. А, нет, Да, 6 человек, посмотрите. Слушайте, так и достало Да, да достала. Вот. И вот как я и предполагал. Она садится в конец группы и отдыхает, теперь готовится к бегу. То, что она хотела, она сделала то, чего хотела. Сейчас на величку колу будет, так? Да, да. До отеля да, да. Дни да, Возле цирка Возле... разворот. Но посмотрите, может быть, на подъеме она достала суперность, а потом трохи на спуску. И вот посмотрите, за такой да, короткий да. часу да, времени она достала суперность Молодец. Иногда у нас на украинских стартах это происходит. Раньше это было часто, сейчас она не всегда достает лидирующую группу на чемпионатах Украины. И вот они сделали небольшое коло и повертаются до фестивального причалу. Так, да. Ну что ж. Ну вот, а вы видите, Елистрата выходит на первую позицию перед входом. Ну это опыт, это мастерство. И тут, важно, важливо, кто первым все ж таки сможет... быстро, это секунды, все равно секунды, потом меньше, легче бежать будет. И пристайка вот на второй позиции. Левковская справа. И что-то случилось на заднем плане, мы видели. Сын Рыжих что-то она захромала, остановилась. Вот мы видим, пятеро участниц попушай, вешают велосипеды попушай. на стойке, А бывают кроссовки. Сейчас мы посмотрим, что там произошло. Левковская, Харьков, пристаньте. Побила девчата. А до рыжих? Вот пять человек, рыжих пока не видно. Что-то она спрыгнула и захромала. Или неудачно спрыгнула. Вот а вот она, подождите. Проблема с ногой на, стопу, О, на стопе. О, это серьезная проблема. Видим, мы видим, какая опухоль на стопе. Вы видите, на левой стопе. Так, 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 это что-то серьезное. Это... Что это не та спортсменка, которая сойдет так легко, сдастся. Для вас, як для ее тренера, нет, да, зараз нет. дуже боляче дивитись на це. Да, да, як ви Вона кажется, майже втрачає такая... шанси тепер все? Она их утратила уже, она уже не втрачає. Она, вважаєте, що уже не ли, зможе. Да, Домашній старт она рассчитана была в прекрасной форме, была готова бороться за медали. Ну вы вважаєте що серьезно зараз, чи не? Не знаю, думаю, что да, потому что еще раз повторю, эта спортсменка не из тех, которая сдастся просто от усталости. Ну вот вам мы посмотрите, вот вам и вот сенсация и, сенсація, вот и Відмі... Діма Малер стоїть. Дніпропетровська спортсменка одна з претендентів на чемпіонські звання України втрачає цю лідер, нагоду із-за травми. Да. Подивіться, ось... лікарі навіть зі швидкої допомоги підійшли. Я ось бачив, як вони зі швидкої допомоги прийшли. Що до лікарі... цього. Ми поки не знаємо, ми что що вона, може бути неудачно спригнула, може бути це була рання травма при виході з води. И, э, мы узнаем это позже. Но сейчас она сходит с дистанции, явно она не может стоять на ногах. Вот ее. Подождите, она да. ведь э, стул пронесла. К сожалению, эта травма. Сразу я как тренер говорю, что. Ну что ж, нажали, Сергей, нажали. Посмотрим так. через неделю, через две недели этап Кубка мира. Ей надо стартовать, но, похоже, не знаю. Посмотрим. Ну, дочекаем еще скажут лекари, Ах, так? Спорт без травм не бывает, конечно. Сергей, а, тормайтесь, <laughs> тормайтесь, что сделаешь. <laughs> Видно, досадно, но. На жаль, на жаль. Ваша подопечная сошла с дистанции. Да. Я понимаю, как вам вашку и как более зараз, смотреть на это. Ну, что зробиш. Действительно, это спорт. Наверное, такі випадки трапляються. Бывает, бывает. Кстати, первый раз за травмы она сходит. Пока еще не было такого. Это впервые у нее за... И у месте. Да, и вот впервые в Днепропетровске. И так Ось она готовилась. И... Такие посмешки. А нам показывают сейчас лидеров. Как бы не хотелось говорить о а Ине сейчас, сейчас нам надо... Продолжить гонку, посмотреть, что происходит на дистанции. Вы видите, даже улыбается Елистратова, Качан, Пристайка и Левковская. Как я уже говорил, Житомир, Кировоград, Житомир, Харьков. И мы не видим Витолина. Видите, немножко отстала где-то Катя Витолина. Четверка лидеров. Я скажу, что бегут быстро, бегут 10 километров. Это примерно скорость по 3:45, по 3,40 на тысячу метров. Примерно такую скорость бегут девушки. Мужчины бегут 3.10, 3.05, 3 минуты. Несмотря что после плавания после велосипеда. Вот такую высокую скорость согла... могут удерживать лучшие триатлонисты, триатлеты Украины. Видите, она лежит, бегает свободно, спокойно. С, су на лице. С она очень любит позировать на камеры. Это симпатичная, красивая девушка. Почему и нет? Можливо, это какой-то элемент. Она себя чувствует себя комфортно. Ну вот, в этом сезоне. Вот Ксюша Левковская последняя сейчас бежит тоже. знаете, легко бежит. И интересно, чем же закончится эта гонка. А вам доводилось принимать при, при, участие в дистанциях с триатлоном в таких сложных погодных условиях? Я ну, маю, ну, вы имеете спеку. меня как спортсмена когда-то. Как тренера спортсмена, так. Я впервые я участвовал в триатлоне сам. Прошел эту дистанцию. Я знаю, что это такое еще в 1990 году. Это 21 год назад. И это был первый чемпионат Украины. Открытый чемпионат Тернополя. Кстати, там участвовали многие наши тренеры, которые здесь присутствуют. И тогда мы не были знакомы, а познакомились много лет спустя, когда я начал 7 лет назад заниматься триатлоном. Так, про погодню мову я запытал. Да, про погодню. мову. были такие погодные мовы у вас в вашей истории, Бывали, да, конечно, бывает. И у спортсменов бывают. В этом году в Испании на чемпионат Европы проходил, температура была 37 градусов в тени. При высокой влажности это из 60 участниц у женщин сошло 17. А вот що? тоже проблема. А это похоже судороги. Вы знаете, это частое явление. Бывают неподготовленные ножки. И, видите, остановилась, не может ничего сделать. Медленно передевается, устала. Видно, навед, что с ногами. На да. не, не может спортсменка. Да, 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 Вот такие вот. Вот видите, это судороги. Это судорога. И сейчас такое тоже бывает. Не каждый може. не может, а не вот именно... может так? дистанция с подъемами, с горками. И все же таки подавите, сдолала себе спортсменка. Да, как я уже говорил, это, таки... это, это сильные стойкие люди. Это... Пришла на дистанцию. Да. Молодец, смогла себе. Вот за это, наверное, и любит этот вид спорта. За стойкость, за мужество, вы знаете, за выносливость. За... И на большой скорости это преодолевают. И он очень популярный. Вот нам пока Александра Гришина бежит. Наша моя воспитанница, наша. Четыре года мы с ней работаем. Вот. Тяжело, тяжело. Я тоже очень, видимо, в паре работала. Велосипед не догнала группу, группу лидеров. Подавите, сколько богато глядачей да, сегодня. Да, вот видите, вот у девушек оказалось еще больше зрителей. <laughs> И, я думаю, не все даже там, кто идут, не понимают, что а происходит. я тут вообще тут э, э, наша трансляция отбывается у субботу. Багато, багато урочистых церемоний. Да, де... да. да. Вот опять лидеры. Опять четверка пока не разрывается. Это четверка вот Четверка лидеров прежнего. Ведет гонку Елистратова. Юлия Елистратова, номер 50. Олеся Плесайко, номер 50. Да, продолжают гонку все вместе пока. И поддерживают, поддерживают скорость. Черговые колу да. так. Ксения Левковская и... Вот посмотрим. Вот видите, машет ручкой. Ксения Левковская, Виктория Кач Качан. Сдается, что она не втомилась, да, стараясь помахать рукой всем я на Я вам скажу, что она отработала процентов на 60, наверное, велогонку. Но не но без большого напряжения, потому что, вы видели, она не активно работала, не работала на сменах, она не вела группу. Вот. И она бежит сейчас на победу, она готовится к последнему кругу, к финишу. Я думаю, она и будет... И там же будет пробавляться, да? Да, да, да. Учитывая, что она... Видите, она спокойно очень себя чувствует Итак, сейчас. Она знает, кто на что способен. Наверное, главное тут разделить силы. Силы надо достаточно. Очень важно, очень грамотно на разложиться. Но тем не менее, если в гонке отстанешь, в велосипедной гонке отстанешь, то потом догонять будет в одиночку, как мы говорили, очень тяжело. И вот смотрите, убегает вперед, и уже явный лидер появился, явный лидер. И, судя по скорости, это как бы не финиш уже был. Высокая скорость, и Юлия Листратова легко и красиво убегает от финишный спорт. Да, да. А вторая же Тамирянка. Вторая же Тамирянка. Олеся Пристайка, вы знаете, бежит, ей тяжело, но она достает, не достает, но она не отстает сильно от Елистратовой. Это та, которая в одиночку прошла все 40 километров. Надо отдать ей должное. 40 километров в разделке, 40 километров в раздельной гонке. На дистанции. Да, да, вы знаете, и так как бежит, здорово бежит. Вот Наташа Жук это круговая уже, это наша спортсменка, которую мы видели. Так, ну и Осин, лидер, да. претендент на звание чемпиона Украины а а в Вот парень сезона. с табличкой лидер должен по правилам ехать в метрах 10. Видимо, он правила плохо знает. <свят> <свят> <Но> треба вам <свят> его прохоповчить. <свят> Надо было проинструктировать его, да он... А может быть так устал, что не может уже от девушек уехать. Это ну, такое на, может на быть. Напевно, вы выставка из робота с проведением всех змаганий без следующий старт будет по-другому Это да. гарный для вас. Конечно. И для нас тоже. Вот вы видите, какая техника бега уже устала. Ноги подкашиваются, ей очень тяжело. Но она бежит, допустим, оглядывается, смотрит, нет ли претенденток рядом. Так, это финиш. Это уже финиш. Да. Ось она, чемпионка. Уже, уже не, не улыбается, так улыбается, уже так. не так легко. Но тем не менее, она бежит быстро и добавила, очень добавила. Молодец. Ну ничего, на финише тоже будем улыбаться. Вот она, житомирская школа стратлона. Да, да, да. Житомир да, сейчас. Да есть свои, да своих чемпионов. Да. Вот она, чемпионка Украины всего сезона, страйклона. Она лучшая в Украине и, в общем-то, мало кто сомневался, что она сегодня победит. Но легкая для нее, относительно победа, красивая. И для нее это неплохо, это хорошо. И вот сейчас на этом старте и у мужчин, и у женщин идет борьба за место в национальной сборной. Это основное, наверное, то, куда стремятся спортсмены на этом старте. Это попасть в сборную а команды Украины. Это закономерность. Снова Закономерность, да, вы знаете. Ну вот пристайку, может быть, не, не все ожидали, что она догонит группу. Вот. И вот-вот несподиванка, как вы кажете. А чему? Это, Ксения, а чему? Потому что еще никогда Левковская не была в призерах, не была на таком уровне. И это для нее результат, да? Так? Да, И это для нее высокий. Она занимается 4 или 5 лет триатлоном, это тоже не, не очень много. Она спортсменка из Харькова, тренер Лев Николаевич Медведев. И вы знаете... Ну что ж, для нее это успех. Да, это хороший успех. Вы видите, тоже водой охлаждают, потому что видно очень хорошо. Ну красиво. что ж, мы уже подвели некоторые подсумки. Сейчас... Зараз... Робимо невеличку паузу і послухаємо зараз керівників області міста Дніпропетровська, мера міста Івана Куліченка, заступника голови облдержадміністрації Івана Стопака і заступника міського голови Руно Зайцева. Дніпропетровщина сьогодні приймає перший раз чемпіонат. Украины по триатлону. Для нас это достаточно знаковое событие, потому что это достаточно серьезный вид спорта для области. Это очень важно. Первое, то, что мы сторонники здорового образа жизни для подрастающего поколения. А это пример как раз то, что сегодня у нас будут самые лучшие спортсмены России и Украины. Будут представлять сейчас свои регионы. Если вдаваться в историю, то что-то подобное триатлону произошло. Это был 1920 год. С тех времен как раз и тянется вот такая вот преемственность поколений, которые сейчас мы можем на территории Днепропетровщины как раз наблюдать лучших спортсменов, которые представляют свои регионы. Безусловно, радуюсь тому, что работа, сделанная руками жителей Днепропетровска, сегодня позволяет организовать такого высокого уровня и велотрассу, и для бегунов, и Днепр позволяет сегодня провести на таком уровне. Еще больше радуюсь тому, что шесть участников – это наши Днепропетровцы. Из них одна девочка уже серебряный призон чемпионата Европы. И кто победит здесь, получает прямую путевку на чемпионат мира. Здоровый образ жизни. Мы и даже в этом году на День города планируем второй день на набережной провести, посвятив только спорту и вот здоровому образу жизни. Это не просто модно, это необходимо. Это борьба за награды чемпионата и участие в мировых и европейских первенствах. А с другой стороны, это наша повседневная жизнь, нам нужно воспитывать детей, молодежь в тех спортивных школах, которые у нас есть. Ну, мы только что с президентом Федерации Украинской договорились, что готовы подать заявку на проведение Кубка Европы в следующем году. Мы очень будем болеть за наших ребят. У нас 6 человек, наших днепропетровцев. Но вообще мы хотим, чтобы в Днепропетровск приезжали различные соревнования. Здесь за триатлон говорить вообще не приходится, потому что это впервые.